Как ты считаешь, у электробайков есть право на жизнь? Смогут ли они когда-либо конкурировать с бензиновыми мотоциклами? Но я считаю, что у них мало того, что есть будущее. Все современные тенденции показывают, что электрические двигатели будут только развиваться и, может быть, даже со временем вытеснять бензиновые. Ну смотри, запас хода конкретно на этой модели у нас 110 километров пробега по городу. Максимальная скорость 115 километров. Коробка передач, 4 передачи. Он, в принципе, очень динамичный. Ты это заметила? В MotoGP в последнее время появился класс Moto E. Там конкурируют пилоты на электробайках. Ну, в завершении сезона 2024 года мы увидели, как в этом году очень много производителей электромотоциклов появилось на российском рынке, поэтому давай уже будем наблюдать за тем, как будет развиваться это направление.